очень важное видео. По розыгрышу вот этого катка 6 метров. Давайте поближе познакомимся. С... Разберем самые популярные вопросы по конкурсу. Катка. Когда пройдет розыгрыш? очень важный такой момент. Мы для вас приготовили что-то интересное. Итак, народ, очень важное видео. Видео по розыгрышу вот этого катка 6-метрового, на котором я сейчас стою. Я здесь сейчас сделаю небольшой обзор на него, максимально коротко, без воды расскажу про него и отвечу на все ваши вопросы и дам дальнейшую информацию по конкурсу. Пожалуйста, досмотрите видео до конца, пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Обязательно, кто не видел этот конкурс, переходите по видео, мы сделаем вам подсказку в конце, в начале, в описании. Переходите, принимайте участие, потому что конкурс будет относительно скоро. Давайте разбираться, что тут. Итак, каток 6-метровый, прицепной, каркасного типа. Здесь диаметр барабана 470 мм. Тянет его МТЗ. Кстати, 9-метровый тоже МТЗ тянет. Мы его разрабатывали под этот трактор. Значит, вот коротко про каток, который мы разыграем. Здесь толщина трубы которая э, в раме 10 мм. Стоят здесь подшипники фирмы SKF. Это бренд, это все знают. Здесь стоят SKF закрытого типа. Э, на барабанах подшипниковый узел э, самобалансирующийся. Э, давайте поближе познакомимся с рабочими органами. Итак, барабан. Барабан имеет диаметр 470 мм. Можем делать 550, 880 и еще. Но разыгрываем 470. В чем его фишка? Как, как вы видите, ножи здесь не плоские на ширину всего барабана, а расположены по типу веера. Что это нам дает? Во-первых, каток, когда разложенный в рабочем положении, один барабан стоит одновременно только на двух ножах это можно увидеть, если посмотреть внимательно вот под таким вот углом. Он стоит одновременно на двух ножах, благодаря чему мы имеем большую степень силу нажа... большую силу нажатия рабочего органа на почву то есть рубящий эффект лучше дальше ножи выполнены по типу гильотины а как работает гильотина, я думаю, все знают. Вот кукурузу рубать он будет так гораздо проще. Благодаря тому, что мы расположили ножи таким образом, перекатываться он будет гораздо проще. Трактору легче, расход топлива меньше подшипники живут дольше, потому что все происходит гораздо плавнее, нежели он бы был бы, ножи были плоские на всю длину. Гидравлика здесь также стоит австрийского производства. Гидроцилиндры мы всегда используем от нашего отечественного производителя, проверенного, уже много лет сотрудничаем с ним. Давайте поближе, пожалуй, разберем самые популярные вопросы по конкурсу, которые вы спрашивали. Первое. Когда пройдет розыгрыш? Розыгрыш на канале э, пройдет в прямом эфире. Мы заранее вас уведомим, когда вы сможете наблюдать все, что будет происходить у нас на экране. Будете смотреть за процессом этого розыгрыша. Тогда, когда на канале наберет, канал э, Аверс Агро наберет 7 тысяч подписчиков. Нам осталось не так много. Мы уже большую часть пути прошли. Будем работать над этим дальше. Следите обязательно э, за нами в соцсетях. Подписывайтесь, подписывайтесь на наш Facebook. Мы там тоже будем выставлять информацию про э, розыгрыш. Следите э, за нашим каналом. Вы много кто спрашивает, когда розыгрыш? Мы стараемся как можно больше набрать, как можно быстрее набрать э, 7000 подписчиков. Для нас это важно, чтобы он приехал в сезон и вы могли работать именно тогда, когда он вам нужен. Следующий, наверное, популярный вопрос, который вы пишете. Как мы узнаем, победитель относится к сельскому хозяйству или не относится? Легко и просто, в принципе, когда мы разыграем каток, его кто-то выиграет, мы свяжемся с этим победителем, приедем, познакомимся в хозяйство, привезем каток, прицепим к трактору, разложим. Проедем, человек убедится, что привезли ему качественный каток, качественной сборки. В нем все работает. Вот так и будем проверять. Просто тот что не относится никак к сельскому хозяйству, либо это там торгующая какая-то фирма, у них такой возможности, к, сожале... к... к счастью, нету. Вот испытать каток сразу в полевых условиях. Очень важный такой момент. Народ есть определенные условия, чтобы стать участником конкурса, чтобы иметь возможность забрать свои призы. Когда мы выберем какого-то одного из победителей, мы зайдем на его канал, на его канал, имя, фамилия или как у вас там подписан, зайдем, там должны быть открытые подписки. Мы обязательно врежем сюда видео, как на компьютере и как на телефоне сделать открытыми свои подписки, чтобы мы действительно были уверены, что все честно, вы подписались на этот канал. Следуйте инструкции. Я, я просто проверяю очень много, кто не открывает подписки. Они ставят лайк, ставят комментарий, но подписки не открывают. Но это одно из ключевых условий для победы. Поэтому проверьте, сделали ли вы все правильно. Будет обидно, если ваш комментарий победил, но вы закрыли подписки. Мы не можем проверить, подписаны вы на Версагра канал или не подписаны. Увы, нам придется переразыграть. Каток. На момент начала конкурса каток стоил 170 тысяч. На данный момент он стоит в связи с тем, что повысилась очень сильно себестоимость агрегатов за счет подорожания резкого и большого, подорожания цены, цены на металл. Мы вынуждены были поднять наши цены на все наши изделия на 10%. Каток сейчас такой стоит 187 тысяч. Вы спрашивали, если мне не надо каток. Смогу ли я э, поменять его на другую технику в таком же ценовом диапазоне? Да, можете. Если вы хотите турбокультиватор, например, который стоит гораздо дороже, чем каток. Вы получите, но вы выиграли каток, вы можете получить скидку в размере стоимости катка на ту технику, которая вам надо. Это может быть абсолютно все, что угодно у нас. Турбокультиватор, сеялка. Э Барана, ротационная, шлейфовая, вот все, вот то, что вам нужно. Мы, да, конечно же, сделаем скидку, безусловно. Во-первых, огромное спасибо вам за вашу поддержку. Большое вам огромное, вам спасибо просто как минимум за то, что вы верите в нас, за то, что вы дарите нам мотивацию, поддерживаете отечественного производителя. Мне, правда, очень жаль, что так сложилось наша жизнь наше бытие на территории постсоветского пространства люди многие не верят что подобные конкурсы вообще могут проводиться что это все правда что каток подарит случайному участнику что это все рандомно не подстроено вы поддерживаете нас отечественного производителя мы всяческими усилиями поддерживаем вас и хочу чтобы вы понимали что э, подарить плохой каток который не работает это не в наших интересах сейчас 21 год бизнес работает под другому сейчас в условиях большой конкуренции нужно брать я так считаю мы наша компания считают что нужно брать качеством качеством качествами еще раз качеством доказывать что можно купить у отечественного производителя что деньги должны оставаться в стране развивать нашу экономику они а америки европы поэтому мы для вас будем стараться поддерживать вас. Всячески в вашем хозяйстве скоро появится. У кого-то в хозяйстве появится скоро новый агрегат, как каток-измельчитель. Либо, может, ему что-то более нужно, ей надо, сеялка или там барана какая-то. У, у него вот появится этот агрегат. Дальше. Для вас, после катка, мы приготовили новый конкурс. Скорее всего, если все пойдет по плану, будет новый какой-то розыгрыш. Что это я не скажу, я поддержу интригу, а вы сами додумываете. Я читал комментарии про культиватор, про ротационную борону. Кто-то шлей в борону хочет, чтобы разыграли, кому что нужно. Мы для вас приготовили что-то интересное, что-то интересное. Следите обязательно за нами, будет реально круто. Всем пока, огромных вам урожаев, до новых встреч.